вы меня поддержали э -э вообще это показало знаете что это показало то что действительно э -э все-таки не все потеряно реально не все потеряно и они они э -э думали думали защемить скажем так но ничего у них э -э не получилось и я когда, я когда ехал, я когда только телефоны забрал, я ехал, я думал, я думал, короче, причина совершенно другая, я думал. Реально, я думал, причина совершенно другая. Но когда я поговорил уже с Линка сам, я реально начал понимать, что причина это как раз то, что люди начали, ну вот конкретно объединились, начали поддерживать, начали за меня говорить, распространять информацию, видео кидать, высказывать свои, ну то есть свою позицию. И реально, я думаю, что они как раз этого очень сильно перепугались и просто отпустили меня с миром то и все, потому что, потому что я насколько понимаю, ну до сих пор сейчас идет столько у меня заходит сообщений, люди звонят, ну, ну реально, люди, э, люди проснулись. Э, мне очень приятно, что это вообще, ну как бы, э, для меня, для моего освобождения было сделано. Но вообще, в общем, в интересах Украины. Это же просто, это реально, это э, такое сегодня событие. Просто даже передать не могу, насколько рады, что действительно, э, хоть насчет чего-то люди объединились и как-то начали ну, совместно действовать. Реально, просто, просто нет слов. У меня одни эмоции. Кто-то хочет задать вопрос, может, Вася? Вася, я тебя спрошу. Слушай, ну и что думаешь, что дальше будет? У меня, например, прогноз негативный. Прогноз негативный. Я думаю тоже. Я думаю не то, что негативный. Я, я думаю они как раз этим прощупают нас. Я думаю они этим нас прощупают. А, а, скажу, скажу, Рустам, тебе так. Я я реально думаю о том, что есть над чем и нам всем работать, потому что на самом деле выяснилось очень много раз... разных, э разных моментов. Я бы сейчас во все услышания это обо всем этом... Говорить, сильно мешает наша деятельность, потому что основные вопросы, которые поднимались, которые задавались и которые дискредитами, как, как раз вопросы дискредитации военного командования и. Я дуже рад тебе бачити. Героям вистав... слава, героям слава. Латиш. Вітаю, вітаю. Дуже дякую тобі, брате. Дуже дякую за підтримку. Блін, Реально, це, це щось неймовірне. неймовірне, і, взагалі, я не очікував навіть, що, що таке може бути. Просто супер, дуже дякую, брате. Очікуваний за те, що пан Сікерко долбив мене, долбив. Я просто 8 ранку ліг спати. Він починає мене долбити. Я думаю, блі, ну по-любому, що сталося. Заходжу, дивлюся, блін, дядя Сашу арештував. вообще трешак, Мене аж підбросили, я одразу лікосу дзвонити. І ото почали одразу дивлюся, уже всі відоси позаписали. Думаю, що ми з хлопцями можемо зробити. Давай штурмити начальство СБУ. ну Коротше, все добре. Слава Богу, якраз сидимо зараз зараз обговорюємо те, що взагалі прогнози на майбутнє, що від від цього можна очікувати. Ну взагалі, спілкуємось, що і як взагалі, то дуже дуже, скажімо так, не те, що задоволений, я вражений те, що люди дійсно так об'єдналися. Просто для мене це неочікувано. Знаєш, ми всі разом, дійсно, ми всі разом працюємо над тим, щоб якось об'єднати людей, щоб якось е, почати е, дійсно щось робити, щоб е, впливати на це беззаконня, яке відбувається, впливати і е, щоб його мінімізувати, як мінімум, щоб вони починали якось боятися нас, е, щоб ми дійсно ставали владою. Але... Владою, ну як як визначено з п'ятою статею конституції, але це воно було якось. Знаєш, як вилами. По воді нічого не відбувалося, об'єднання взагалі не було, і вже е, дуже часто, е, я думаю, кожен з нас з, з вас усіх зіштовхувався з тим питанням: що, е, начебто, робимо, робимо, а результату ноль, і, і якось вже руки опускалися. І сьогоднішня ну, ситуація дійсно я. Я приїхав, в мене не було ні інтернету, нічого. Вони почали одразу глушити, просто тупо якась глушилка. і я ні з ким на зв'язок не міг вийти, нічого. А потім я телефони скинув, тому що я розумів, що якщо телефони отримають е, в руки, тобто, все в мене і всі контакти зникнуть взагалі, все зникне. Е, тобто, я викликав людина, під'їхала. Я телефони скинув і все. І Ну. Коли я вже приїхав, я телефоную Лінкасу. Ну, сказати, що все нормально. Я думаю, зараз е, буду почергово всіх обдзвонювати і ну, казати, що, що я вже вже коротше, все нормально. І Лінкас мені каже, я е, по-перше, навіть зрозуміти не міг, е, що взагалі відбулося, а потім, вже коли зайшов, я реально був шокований реально, я, я просто в шоці. Ну, це дійсно, це, це просто... Блін, дай Якую Бог, щоб... Яку статтю Малость. Пам'ятаєш? Що, що? Яку статтю взагалі, взагалі, взагалі ніяку. Взагалі ніяку, Як просто... Була бесіда. Да, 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 да. Тут, тут знаєш що, Рустам, а тут в такому, основна... В такому контексті, вежливо, що там, да, да, да віжливо, віжливо. Дуже віжливо тут. Що, що? Говорили, удалі відео. ж. Тут найголовніше було то, що дискредитація командування Збройних сил України, а також, а також тут головний посил був, посил, посил був дискредитація. Політичного команд коман... керівництва України, тобто відео дуже дуже викликають негарні питання і так далі. І тому подібне, треба деякі повидаляти. Ну на що я сказав, що відмовляюся відмовляюсь, нічого видаляти не буду. Мною закон не порушений, взагалі. Е... Нічого я не порушував. Якщо мені хочуть е, щось, е, скажем так, інкримінувати, то нехай вони е, дають конкретну інформацію. Я буду викликати адвоката і так далі. Тому, ні, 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 такого нічого, Просто просто по поспілкуватися. Ну це в основному було. Я думаю, просто щоб прощупати, щоб зрозуміти, що за людина, чим дихає, з ким спілкується і так ну, далі. що вони не тільки Ти ж я бачу. Да. Так. Я все бачу, я, я розумію і те, що відбулося, то якраз, якраз знаєш, привідкрило їм. Ну, давайте приєтування. Смотри, смотри, ну, да, мы, мы мы Тут Они нам обозначили рамки предвыборной борьбы, которую они. Как, как они собираются действовать Война еще не закончилась, так, но так. уже предвыборная кампания началась. И это ее часть, как мне кажется. Я, мне кажется, имеет место логика в, этом, в этой мысли. Началась предвыборная кампания. Ну, и судя из бюджета на будущий год, то еще один момент, который нам тоже об этом говорит, что они уже живут в предвыборные, предвыборные скажем так, месяцы, полугодия, ну, скорее всего. Поэтому я что хочу сказать, вот я Славику сегодня это говорю, тебе, я не знаю, там, Латышу, но мы с Тасим за границей, вот Ване еще скажу, ну, скажу, на самом деле, надо быть теперь готовыми вам всем, вы находитесь в Украине, я нет, Латыш тоже нет. Я как бы могу вам с, с безопасного места, скажем, относительно вам, вас попросить немножко паранойи себе. Потому что эти люди будут использовать любые методы. Сейчас они приехали, с тобой вежливо поговорили, со Славой вежливо переговорили. Сейчас это приехала служба. Завтра они могут легко обратиться к бандитам. Бандитов в Украине, привет, готовы вам. выполнить такие заказы достаточно. Привет, Ваня, ну, привет. Вами, привет. Поэтому я и Славе сегодня тебе даже не сказал, попросил, что, ну, блядь, ребята, вы вступаете именно, именно на этот именно на этот Вот сегодня произошло это веховое событие, это знаковое. То есть с этого момента мы понимаем, как будет действовать Зеленский. То были там слухи, инсинуации, теперь начали за вами приезжать. Поэтому, ну, собственно, что же хотел сказать, ну, давайте теперь попробуем сфорганизировать, как, что, ну, и, как бы, план действий какой-то вырабатывать уже, может быть, пора на случай каких-то там более радикальных действий. Надо уже как бы, уже, если мы говорим об объединении, то надо его как-то физически уже начинать именно делать. Я знаю, вы там со Славиком му мутите, да, с Самураем, да, Вася? В этом как мы не что то что мутим, Рустам, Рустам мы, мы не то что мутим, мы э, пытаемся найти способ так, чтобы мы могли действительно объединить всех скажем так нормальных людей для, для того чтобы не то чтобы объединить, структурироваться для того чтобы можно было действительно работать и да, уже инструктурировано реализовать э, нужно нужно очень много разных моментов нужна и платформа нужна скажем так э, Кроме даже платформы. Нужно людей э, собирать, нужно разговаривать, нужно очень много прояснять ситуации между собой, э, моментов, обратно же идеологически э, определиться и так далее и тому подобное. Потому что многие обратно же общаются, общаются, думая, что одно получается как-то немножко другое и так далее. И эти камни претк... преткновения, скажем так, не дают нам дальше шагнут они нам просто не дают стать на другую ступеньку и все просто реально мы не можем мы мы вот э, знаешь блин голова поваливает понял событий короче э, и это, мы, мы, да мы просто мы просто вот в одном болоте, толчемся, толчемся, толчемся и никак не можем выйти на берег для того, чтобы дальше как-то вот э, шагнуть, знаешь, и и начинать развиваться, начинать развиваться. Я ну, хочу заметить, мы... что как мы грамотно мы... они играют с нами. Согласись. Согласись. Что если Согласен, мы три года 7 месяцев наблюдаем такую чудовищную картину, ну, насилуют Украину, ну очевидно. Блядь. Есть, на, наших, на наших глазах засилована конституция. Это факт. Все ходят... Это факт. Все і засіла вона унічтожено. Під час у безпеці Вася. Махни головою безпеці, все нормально. Так, да, да, Да. нормально. Не здавайся, ти знаєш, що ми з тобою разом йдемо, Знаєш, знаю, що до мене приїдуть. Я це розумію, не питання. Просто ми правильно доносимо. Я всіх цих хлопців знаю, розумієш абсолютно. Но этого мало. Да, правильно вот жена подсказывает. Этого мало. Нет, главное другое. не сдаваться. Разумеешь, что ты все. Нет, не, не главное нет, право. Вася, нет. Я с тобой не соглашусь. Что значит не сдаваться? Главное давать пизды. Давать сдать. Вот что главное, а не, не сдавать. Не сдаваться, это то, что ты постоянно отбиваешься. А надо идти уже и решать вопрос. Не да. Это бесконечно важнее. А? Я, я продолжу. Как они нас на три года семь месяцев полномасштабки с 2014 -го года держат за придумку? При этом грабя бюджет, и, ну, я вы все это повторять не буду, что происходит в я... То, что мы до сих пор работаем позицию сопротивления сам, на глобальном уровне, на республиканском. Но, Вася, я с тобой про это не говорил еще, потому что как мы бы недостаточно обучались, Но смотри, вот у меня есть идея. Вот мы сейчас собрались, да, здесь, вот как бы видные люди, скажем так, ну, там, авторитет Линкас, ты, там, Латыш, все известный. Мы, ну, Ваня, естественно. Поэтому, если мы здесь собрались, то смотрите, я постоянно об этом говорю. Я считаю, что мой план имеет логику, Скажем так. В чем план? Сопротивление. Вот, вот, вот то, что сейчас происходит, то, о чем и ты говоришь, Вася, и все мы говорим, то, что происходит и в стране, и вы своим. Надо к приезду какого-то мудака, желательно американского, прийти к офису президента и сказать ему, чтобы он заменил ключевых министров. Для начала. В первую очередь министр обороны. Господин, ну это назвать фамилию. Только я должна прийти, реальная долбашу. Вы американские это чиновники, ну желательно, ну пусть с ним.